Искусственный интеллект почти никогда не говорит «я не знаю». Он может ответить спокойно, уверенно, красиво, без единой оговорки. И вот в этом и есть ловушка для врача. Потому что уверенный тон звучит как уверенность коллеги, а на самом деле это может быть просто хорошо написанный текст. Сегодня я покажу простой порядок. Как врачу быстро проверить ответ искусственного интеллекта не для того, чтобы отказаться от его использования, а наоборот, чтобы пользоваться им спокойнее. Если вы на канале впервые, представлюсь. Меня зовут Алексей Гордеев. Я врач-фтизиатр, заведующий. Вы на канале «Искусственный интеллект для врачей». Здесь я разбираю искусственный интеллект так, как он реально нужен врачу в работе. Практично, без хайпа, без обещания чудес и без замены клинического мышления. Если это про вас, оставайтесь. Дальше будет самое полезное. Потому что искусственный интеллект может быть очень полезным помощником. Он может набросать структуру, собрать варианты формулировок, помочь увидеть слабое место в тексте, предложить вопросы для проверки. Но клиническое решение, смысл и ответственность все равно остаются у врача. И важная оговорка сразу. Я не разбираю здесь реального пациента, не показываю назначения, дозировки, диагнозы. Речь о принципе проверки ответа. Первое, что нужно понять, искусственный интеллект генерирует правдоподобное, а не автоматически истинное решение. Это звучит жестко, но это очень важная мысль. Когда мы задаем вопрос, искусственный интеллект не становится врачом, экспертом, юристом или методистом. Он строит ответ, который похож на хороший ответ. Часто он действительно полезен, но иногда он достраивает то, чего не знает. И проблема не только в самой ошибке. Проблема в том, что ошибка может быть написана тем же уверенным языком, что и правильная мысль. Поэтому первый красный флаг – слишком гладкий ответ на сложный вопрос. В реальной работе врача почти всегда есть условия. Зависит от ситуации, нужно уточнить исходные данные, нужно посмотреть источник, нельзя решить без контекста. Если искусственный интеллект на сложный вопрос отвечает абсолютно ровно, без ограничений, без уточнений, это не всегда плохо. Но это повод насторожиться. Не потому, что он точно врет, а потому, что он не показал границы своего ответа. Второй красный флаг. Ответ меняется, если задать тот же вопрос другими словами. Это очень простой тест. Берете тот же вопрос и формулируете иначе. Не просите передумать, не подставить нужный ответ, а просто задаете вопрос по-другому. Если смысл ответа заметно поплыл, если появились другие выводы, другие уверенные утверждения, другой порядок действий, значит перед вами не готовое решение, перед вами гипотеза, которая зависит от формулировок вопроса. И вот здесь не нужно злиться на искусственный интеллект. Он не обязан быть вашим заведующим, вашим клиническим наставником или проверяющим. Он инструмент, а инструмент нужно использовать по назначению. Я для себя держу 3 простые проверки. Первая проверка – спросить основания. Не просто «ты уверен?». На такой вопрос искусственный интеллект тоже может уверенно сказать, что он уверен. Лучше спросить иначе. На основании чего ты сделал этот вывод? Или какие условия должны быть выполнены, чтобы этот ответ был применим? Или где в этом ответе могут быть ограничения? Хороший ответ после такого вопроса становится осторожнее. Он начинает показывать допущения, границы, места, которые нужно проверить глазами. Плохой ответ начинает раздувать уверенность, добавлять общие слова и не дает опоры. Вторая проверка – переспросить с другой стороны. Например, если искусственный интеллект дал рекомендацию по структуре документа, можно спросить, а в каких случаях такой текст будет неверным? Если он предложил чек-лист, спросить, что здесь может быть опасным или неполным? Если он составил план, спросить, какие пункты нужно проверить человеку перед использованием. Это не магия. Но это быстро показывает, есть ли в ответе устойчивый смысл. Если ответ держится при разных вопросах, его можно рассматривать как черновик. Если он расплывается, значит не надо тащить его дальше без проверки. Третья проверка – сверить с источником, которому вы и так доверяете. И здесь важно не уходить в часовой поиск, в 10 вкладок. Для быстрой проверки достаточно одного надежного ориентира. Внутренний регламент, актуальная инструкция, клиническая рекомендация, официальный документ, учебник, локальный порядок работы. В зависимости от задачи. Но если вы не можете проверить ответ ни по одному нормальному источнику, то такой ответ нельзя использовать как рабочее решение. Его можно оставить как идею, как вопрос, как черновик, но не как основание для действий. Я покажу это на безопасном примере. Допустим, мы не спрашиваем искусственный интеллект про конкретного пациента, мы просим его сделать нейтральный чек-лист. Например, как подготовить внутреннюю памятку для сотрудников. Искусственный интеллект выдает красивый список, на первый взгляд все хорошо. Но я не беру этот список сразу, я задаю 3 простых вопроса. Первое, на основании чего ты включил эти пункты. Второе, какие пункты могут быть спорными или зависеть от локальных правил. Третье, что человек должен проверить перед использованием этого чек-листа. И только после этого я смотрю, это просто красивый текст или действительно полезный черновик. В медицине цена ошибка выше, чем в бытовой заметке. Поэтому правило простое. Непроверенный ответ искусственного интеллекта – это гипотеза, а не решение.
Гипотезу можно обсуждать, ее можно развивать, ее можно использовать как повод вспомнить источник или задать себе правильный вопрос. Но гипотезу нельзя механически переносить в работу, документ или решение. Мне нравится формула. Искусственный интеллект ускоряет черновик, но не заменяет проверку. Он может помочь быстрее начать, может убрать страх чистого листа, может предложить структуру, может показать, где в тексте дырка, но последний фильтр всегда у врача. И здесь есть один практический момент. Не надо проверять искусственный интеллект из позиции «я сейчас поймаю его на ошибке». Лучше проверять с позиции профессиональной гигиены. Мы же не обижаемся на тонометр, если перепроверяем странные измерения, не обижаемся на лабораторный результат, если он не сходится с клинической картиной, не обижаемся на инструмент, мы просто понимаем, что инструмент дает данные, а врач связывает их со смыслом. С искусственным интеллектом также. Если ответ сложный, гладкий и уверенный, не надо сразу верить и не надо сразу выбрасывать. Нужно задать 3 простых вопроса. На чем основан текст? Изменяется ли он, если спросить иначе? Могу ли я сверить его с источником, которому доверяю? Если после этого ответ стал понятнее, осторожнее, проверяем его, можно использовать как черновик. Если нет, значит он остается идеей, а не рабочим решением. И еще раз, уверенность искусственного интеллекта не проверяет врача. Врач проверяет уверенность искусственного интеллекта. В следующем выпуске я хочу показать похожую границу более приземленной задачи, когда искусственный интеллект помогает писать документы. Потому что там соблазн еще сильнее. Текст выглядит готовым, время экономится, но вопрос остается тот же. Кто отвечает за итог? А если у вас уже был случай, когда искусственный интеллект ответил очень уверенно, но потом вы поймали ошибку, напишите в комментариях. Без персональных данных, без деталей пациента. Интересно разобрать, где именно ответ выглядел убедительно. Меня зовут Алексей Гордеев. До встречи.